Добрый день, суратники, друзья. Здравствуйте, салам алейкум. Я обращаюсь ко всем жителям Крыма, Востока Украины, к моим друзьям, к моим знакомым, близким. У меня есть и родственники в Крыму и в Восточной Украине. И мы очень переживаем, следим за событиями, которые происходят у вас. И сейчас вы настроении внимания всего мира. И мы Гордимся вашим мужеством, гордимся той вашей позицией, которую вы озвучиваете, что Украина это целостное государство, мы все, мы все братья, мы все, мы все вместе боремся за наше будущее, а будущее будет прекрасно, будущее будет то, которое мы себе намечтали. Со всем сердцем и с любовью к вам, Олег Скрипка.